Уважаемые друзья, здравствуйте! Сегодня поговорим на такую непростую тему, как ход ремонта подъездов в многоквартирных домах, которые обслуживает управляющая компания «Рембыт-Стройсервис». На НТК-21 директор управляющей компании «Рембыт-Стройсервис» Андрей Юрков. Андрей Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте. Андрей Сергеевич, хотелось бы понимать, в каком состоянии сейчас находится подъездное хозяйство и вот какого внимания к себе требует? Сегодня подъезды многоквартирных домов в большей части, как и на территории всей области и всей России, находятся в плачевном состоянии и требуют ремонта. Вот так вот, в общем-то, по ощущениям, когда в гости ходишь, в основном подъезды кажутся хорошими. Мы стараемся. В прошлые года мы большое количество денежных средств направили на эти работы. У нас в прошлом году, в период даже пандемии, мы провели ремонтов более чем 180 подъездов. То есть, акцентируем на это внимание и основное денежные средства направляем на ремонт подъездов. А, кстати, денежные средства на ремонт, они откуда возникают? Значит, денежные средства, они заложены в тариф на обслуживание, содержание и текущий ремонт МКД, то есть в квитанции эти деньги отражаются. И с этих денежных средств производятся ремонты. Кроме этого, там, где собственники принимают решения на общем собрании, производится дополнительный сбор денежных средств. Если надо добавить на то, что жильцы сами пожелали. А так мы регулярно платим, и эта сумма аккумулируется на счету дома. На счету дома по статье «Текущий ремонт», из этих денежных средств производятся все работы в доме. И что, вот как выглядят эти счета домов, хороший ли там баланс, если на какие средства работы проводить? По всем домам разная ситуация. В основном. Хотелось бы понимать просто, насколько граждане аккуратно исполняют свои обязательства по оплате. По оплате не все добросовестные плательщики. У нас сегодня по нашему жилфонду, это 250 многоквартирных домов, нам люди должны за содержание текущий ремонт более 50 миллионов рублей. В текущем году у нас идет перерасход по данной статье. По текущему ремонту мы работу выполнили более чем планировали на 12 миллионов рублей. То есть мы даже эти денежные средства сегодня еще не собрали. Понятно, вам должны 50, несмотря на это, вы своих 12 миллионов рублей еще вкладываете, то есть делаете аванс людям. Эти 12 миллионов, они, получается, на какие виды работ пошли? На все. Это подготовка к отопительному периоду, это аварийные работы. То есть на доме, даже если нет денежных средств, а существует аварийная ситуация, мы независимо от наличия денежных средств, мы выполняем работы, необходимые работы. Вас к этому обязывает законодательство или, как говорится, совесть рабочего человека? Это и совесть, и законодательство, то есть по-другому никак нельзя. Таковы жизненные реалии, да? То есть если дом и конкретный подъезд, там должник на должнике, а все равно... Аварийные работы будут выполняться в любом случае. Наверное, немало людей, которые этой вашей безысходностью пользуются. Пользуются все. А вот так в основном, вот сейчас, насколько надо широкую кампанию по ремонту провести, сколько подъездов сейчас будет ею охвачено, с какого боку начали? В этом году мы планировали выйти, как и в прошлом году, где-то на порядка 180 на 200 подъездов, но в сложившейся ситуации, и с положением этим, сегодня мы немножко сократим объем работ, будет немножко меньше, потому что стоимость материалов увеличилась, это все влияет, тарифы у нас не поднимаются, то есть мы сегодня работаем по тарифам, которые 2014, 2015, 2016 года, а за этот период времени, то есть и инфляция, и МРОТ только за последний год более 2 раз увеличивался. Все это влияет. Тариф 7-летней давности, он совершенно не соответствует сегодняшним экономическим реалиям. Да, если в прошлом году ремонт подъезда стоил в среднем без замены окон порядка 100 тысяч рублей, то сегодня можем выйти и за 200 тысяч рублей. Только из-за стоимости материалов. Жизнь как бы красноречиво вопиет, что тариф надо менять и тоже увеличивать. Да, мы пытаемся, проводим собрания, люди против. То есть ресурсникам в этом плане проще, им правительство утвердило, на сколько процентов подняли, там проценты инфляции, все. Нам нет, мы должны выходить и разговаривать с собственниками, убеждать. Собственник должен принять решение, хочет он повышение тарифа, либо нет.
Ну, как говорится, к бабке не ходи, а никто не хочет повышения. Мало таких домов, где люди сами принимают решения. Да, это надо, чтобы коллектив дома, ну, как-то общую какую-то осознанность проявил, что цены-то действительно растут, и как раньше не получится. И если мы не пойдем навстречу управляющей компании, то рано или поздно все наши сети, наши стены, все в плачевное состояние придет, да? Да. Угу. Ну, картина печальна. Про тарифы, конечно, разговор стоило бы отдельно вести. Мы продолжим про подъезды. Что сейчас там надо сделать? Какого рода основные работы ведутся? Основные, это побелка, покраска, ремонт выбоин, лестничные марши, утепление тамбуров, ремонт оконных заполнений. Двери, наверное, да? Двери, да, утепляем. Ну и еще включается в ремонт подъезда там и ремонт системы электроснабжения, освещения, там замена светильников, ремонт электрощитов, либо их замена. Производится замена почтовых ящиков. Сети провайдеров – это интернет, кабельное телевидение. Вроде не ваши же сети. Это не наши сети, но их нужно тоже приводить в порядок. Здесь мы работаем с провайдерами, Ростелеком, ТТК, кабельное телевидение. Мы их нашли общий язык, мы их заранее предупреждаем, они приходят, приводят свои сети в соответствие. Потом уже мы заходим и производим необходимые работы. Ну, зима, как говорится, не за горами. Есть уже сегодня какая-то определенная уверенность, что необходимые подъезды будут отремонтированы? Не в том объеме, который мы планировали, но будут. А тот объем, который остался за планом, с ним как? На следующий год, если зима будет мягкая, как 2 года назад, мы и проводили в зимний период. Если температурный режим позволяет, мы производим. То есть до морозов мы можем производить работу. То есть у нас эта компания как бы календарным днем каким-то не ограничивается? Нет, все зависит от температурного режима. Да, главное, чтобы постоянно был какой-то хотя бы ручеек денежный, который бы позволял эти работы проводить. У нас компания большая, мы можем позволить где-то и в долг сделать. Будучи убежденными в том, что рано или поздно. Да, что денежные средства поступят. Как правило, такая политика, она оправдывается? Да, у нас много домов, где люди принимают решение, если денежных средств не хватает, они проводят общее собрание и уже планируют. В частности, последние такие дома были Пионерская, 48. Они приняли решение, в 1 год произвели ремонт в 2 подъездах. И на следующий год, в прошлом году мы заканчивали 2 подъезда. Все. В течение 2 лет мы так отремонтировали дом. Это пример как раз такого конструктивного взаимодействия с жильцами. Да, там хорошие инициативные жильцы, они сами приняли решение. Мы даже им не подсказывали, они принесли протокол, положили, все. А есть особо тяжелые случаи, когда понимания абсолютно никакого нет? Есть. У нас проблема сегодня возникла. Есть денежные средства на доме. Определились с советом дома, с председателем, какие работы будем выполнять, объемы, виды работ. Согласовали, утвердили смету. С подрядчиком мы заключили договор на эти все виды работ. Подрядчик только зашел, все, и начались необоснованные претензии со стороны председателя совета дома. И подрядчик, он был вынужден отказаться от проведения работ. И мы начали искать других подрядчиков. Никто, узнав такую ситуацию, не хочет. Даже есть живые денежные средства, никто не хочет производить работу. А какого рода претензии? Они не обоснованы, не той толщины краска. У нас много. В прошлом году мы тоже столкнулись с такой ситуацией. У нас люди начали возмущаться, почему не производится покраска стен, панелей масляной краской. Сегодня мы масляной краской не можем работать, потому что по пожарным нормам она запрещена. В подъезды мы окрашиваем водоэмульсией. Такие мелкие нюансы. А люди предпочли бы масляную, но вы им довели? Да, мы доводим, да. Смета, она предварительно утверждается, согласовывается с жильцами. Есть такие тоже. В прошлом году я столкнулся с такой ситуацией. Человек говорит, у меня астма, я не могу, а вы здесь красите в подъездах. Выйдите, найдите краску, которая не пахнет, и все.
Частные случаи, да, бывают разные, но, наверное, как-то ради каких-то общих коллективных дел надо определенную какую-то адекватность, понимание проявлять. Ремонт – это всегда хлопоты, всегда неудобства, но зато потом можно жить в комфортных, благоустроенных условиях. В целом, подытоживая, что мы имеем по цифрам? 50 миллионов задолженность жильцов перед управляющей компанией, Да, 12 миллионов вы авансом, да. можно сказать, оплатили, произведя работы, затратив материалы, тоже на жилом фонде. И, насколько мне известно, вы еще и ресурсоснабжающим организациям за нас Да, заплатили. мы заплатили за жильцов за последние несколько лет. По суду мы заплатили за потребленную тепловую энергию и горячее водоснабжение, которые собственники потребили, но не оплатили. Ресурсоснабжающие организации в судебном порядке взыскали с управляющей компанией. У нас счета арестовали, денежные средства сняли. Да, не самая, конечно, удобная И, организация, схема. Еще к этим 8 миллионов ежемесячно мы отдаем свои денежные средства. Это сверх ОДН, сверхнорматив, то, что идет на содержание места общего пользования. Там То какой есть, порядок цифр? По-разному, если брать в целом по году, то порядка 2-3 миллионов мы отдаем своих денежных средств. Ну вот и сейчас в ходе нашей беседы выяснилось, явных только минус 70 миллионов рублей у управляющей компании, 50, 12,8, и плюс по приборам учета еще 2-3, ну на круг по другим невидимым расходам, все 5 набегут. Итого 75 миллионов рублей управляющая компания недополучила и вложила, получается, вложили, собственно, в ремонт, в производство. Это к аргументам о том, что управляйка только деньги собирает и ничего не делает. Таковы выводы. Мы все-таки желаем вам такого хорошего рабочего оптимизма, чтобы выполнены были все задачи, а главное понимание людей, с которыми вы взаимодействуете, для которых создаете благоустроенные условия жизни. Спасибо. Работайте.